Всем здравствуйте, дамы и господа, леди и джентльмены. Сегодня мы будем играть в Clash of Clans в королевстве под названием Лосузубе. Это мое королевство. Не очень давно начал, но хорошенько так прокачался. Это моя ратуша. Ратуша самое главное. Если его не прокачать, то никаких ресурсов у вас не будет по времени. Тут можно купить вот такие для защиты, вот там защита написана, и ловушки, чтобы тоже для защиты. Ну, я тут очень часто играю. Сегодня пришел новый ивент. Сегодня мы будем как-то прокачаться, воевать за нашу страну, Сейчас тут хорошенько почистим. Давай. Но если очистить, нам даются вот такие демы. Да, демы. Дается сейчас 6, 5, 4, 3, 2, 1. О, хорошо. Вот. У нас нету никакой команды. Хорошо. Их позовем сейчас. Все, воевать. Пойдем, да? Давайте какую-то страну. Нет, очень мало у них. Вот. Ох, у них много лесов. Откуда можно напасть? Вот тут открытая территория. Ну, они же сильны. Сейчас тут вот... Ну хорошо, хотя бы денег есть. У нас денег очень много, нужно прокачать казну. 6 часов. У меня есть свой клан, Камелот. Можете подавать заявки. Здесь у меня сложно. И тут давайте поставим вот это и где-то, подумаю, тут. Хорошая идея. Хорошо, нам нужны какие-то плюшки. Сейчас бой не будет пойти. Ах, ворота были. Давайте зал. Нужно что-то сделать с этим. Нам нужны деньги. Сейчас бесплатно. Там очень не хватает. Хорошо, на другой остров пойдем. И мы возьмем. И тут можно воевать. Вот. Сейчас пойдем, воюем с какой-то деревни Альфа. Настоящая Альфа. Что тут у нас интересного? Нужно менять на вот такие. Ага. Вот можно. Сейчас вот. Высыпашка.
О, спасибо. Потом, о, какие-то зелья, не знаю, что они делают. У меня вообще фиолетово. А сейчас ускорение времени. Чего будем ускорять? Давайте еще раз в войну пойдем. Воюем! Чё за нафиг? Тут вот это есть. У меня сейчас еще идея. Все, молодец, все. Здорово, лисий, лисобашка. Тут будет папа. До свидания, мир! Ты такой же большой! Можно их просто толкнуть, давай! Ладно, что будем делать? Мне тут как-то неинтересно. Вот тут, вот это. Давайте вот это будем прокачать. Что? Одно будем вот так. А то нам строители нужны. Хорош. Хорош. Я уже миллионер, который не знает, куда деваться. Давайте. Ах ты дорада, пипу папарада, ах ты дорада, ку-ку-кук. Давайте прокачать. Ты чё? Совсем уже офигел? Собашка. Вот народ, наоборот. Здорово, лисий. Все. Ну все, теперь черная, кроме защиты Радша. Радша уже для меня. Денег. Все, банкроты. Ну, не вообще. Ну ладно, нам нужна теперь армия. У меня есть вот такой герой. Он реально герой. Чем займемся? Здесь вот это. Сейчас это, ну не знаю. Давайте воюем. Давайте, когда у нас все будет готово, я вам покажу. Все, у нас все готово, братаны. Сейчас будем воевать. Думаю, нам повезет. Ну, хорошее, как говорят. Хорошо. Тут строится все. Тут воздушное, нам нельзя воздушным. Ах ты зараза. Ах ты зараза. У меня такая область. У двоих. Все. Понял, значит. Уже начинаем, да? И мы вот это позовем. И вот так. Ох, ты зараза. Ох, ты зараза. Всех, да? Ах, скелетрон. Думаю, нам повезет.
Давай, наш дракон, живи! Живой мой братан, живи! Все, сдох сейчас. Чё за, блядь? Наш дракон? Нет! До свидания, до свидания. Обосрались. Ладно. Спасибо за просмотр. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. С вами был, как всегда, Камин. До свидания.